Всем привет, друзья! С вами Тоха. Сегодня я расскажу, как настроить бандика, чтобы был звук и нормально он работал. Значит, так, мы переходим в сам бандикам, экрановый режим, основные и расширение нажимаем. И два клика на настройки записи для видео. Вот, здесь выбираем звук и ставим галочку на запись звука. Это не надо параллельно сохранить основное устройство. То есть основное устройство желательно, чтобы был это звуковой, а вот дополнительно уже микрофон. Общая звуковая дорожка тоже можно выбрать, а функцию не обязательно, думаю. Я не пробовал, можете сами попробовать. Нажимаем ОК. Все, можно здесь еще что-то настроить. Ну, надеюсь, я вам помог. Спасибо, что посмотрели. Ставим лайк и подписываемся на канал. Всем удачи, всем пока.